Итак, сегодня первое видео. Вообще я собираюсь снять много видео, но об этом потом. Сейчас я хочу обратиться ко всем гитаристам, играющим не более недели. И особенно к тем гитаристам, которые еще не определились, покупать им электрогитару, не покупать и покупать с чем и зачем. Итак, юные гитаренки. Вот вы захотели купить свою первую электрогитару. Ну, она будет не такой, наверное, но в любом случае. Первая электрогитара. Это должно быть соотношение цена-качество. Поэтому смотрите по цене, не по внешности. Смотрите по начинке. Не покупайте дешевые гитары с тремоло, с флуидрозами и так далее. Ни в коем случае. Потому что дешевые гитары не бывают оборудованы хорошим тремоло. Никогда. Ну, можете и покупать китайские, любые для обучения, что угодно пойдет, об этом позже, об этом в других выпусках. Естественно, на электрогитаре без подключения играть это смешно. Именно поэтому вы присматриваете себе еще какой-нибудь усилитель или комбик, но тоже, что деньги позволят. Обычно, купив хорошую электрогитару, на хороший комбик деньги не хватает. Или наоборот. По-разному бывает. У всех разные приоритеты. Вот поэтому я сейчас скажу то, с чем многие будут не согласны, а некоторые будут шокированы. Я не рекомендую на первых стадиях обучения покупать комбики. Да, вообще, не рекомендую. Вместо этого у вас есть мощный компьютер или ноутбук. У нас век высоких технологий, почему бы не использовать это? Вместо комбиков я предлагаю обучаться через звуковые карты. Звуковая карта — это подключаемый интерфейс, звуковой интерфейс, подключаемый к компьютеру. Вы подключаете к нему гитару, и все. Ничего больше не нужно. Вам не нужно больше париться насчет соседей, потому что звуковая карта, она сама по себе звучать не будет, только либо через ваши колонки компьютера, либо через ваши наушники. То есть у комбиков бывает не оборудованы они выходом на наушники, а такие штуки всегда бывают. Их великое множество, совершенно разной цены. Можно купить с рук, потому что они уже давно в обиходе. Многие просекли, что как бы комбик это не вариант. Поэтому разные фирмы, Art-Tube, они даже ламповые, но дешевые, M-Audio, Focusrite и много-много-много других, начиная от для начинающих до профессиональных карт за 1000 и 2000 долларов, которые дороже, чем комбик вообще стоит любой. В чем же преимущество звуковых карт? Я вам сегодня расскажу о своей. Моя звуковая карта, она же USB интерфейс, называется Art Tube USB Dual Tube Pre Project Series. Я никак ее выучить не мог, я просто прочитал, поэтому повернул этой стороной, собственно. Вот, что у нас сзади? Два входа для гитары, а ниже для микрофона, это универсальный вход. Здесь переход на SPDIF, это такая вот высококачественная стереосистема, но я с ней еще знаком не был. Выходы на мониторы, левый и правый, их можно использовать отдельно. Дополнительные инсерты, правый и левый, для включения в цепи звука каких-либо примочек, которые будут идти после нашего предусилителя, после звуковой карты. Здесь выход на USB 2.0, питание, красненькая кнопочка включения. Ну, сзади кратко все. Спереди. Тут намного интереснее и ярче. Скажу честно, эту штуку я взял вообще из-за прекрасных лампочек. Да, их очень много. Вот. Итак, будем выключать по очереди лампочки и рассказывать, что это. Это оптический компрессор, который у нас сглаживает атаку, но при этом ее не съедает. То есть это предотвращает от перегруза. Фазоинвертор. Звук сочнее, в некоторых случаях очень пригождается, когда монтируете вокал, когда записываете ударные. Вырез низких
Обязательно нужно на гитарах с активными звукоснимателями. Обязательно, вообще непременно. Потому что активные звукосниматели так и жуют басовые частоты. Здесь гейн дополнительный, тоже пригождается при вокале. Итак, далее. Далее у нас идет монитор, переход из моно в стереорежим и назад. Оптолинк, это я уже не помню что, я редко ей пользуюсь. Включу, ладно. Стерео моно. Вот, это выход, чтобы один был в один канал, один вход другой в другой канал. Вот, собственно, регулятор входа левого, через который я сейчас играю, регулятор правого входа, регулятор левого гейна, левого входа гейна, правого входа гейна. Микс — это монитор и гитара. То есть, когда микс у нас в нулевом положении, играет только DI-выход, то есть чистый вход гитары. Когда мы его поворачиваем в полное положение, играет уже обработанный сигнал. Ну и, собственно, мастер громкости. С помощью этой штуки мы можем подключиться к таким программам, как Guitar Rig, Amplitude, SMix. Эти все программы я и буду рассматривать в своих следующих видео. Собственно, это будет полезно не только новичкам, но и тем, кто давно играет, просто хочет ознакомиться с цифровой обработкой гитары. Итак, в чем у нас преимущество? Эта штука стоит 4 с лишним тысячи. Попробуйте найти комбик, из которого можно вот такие возможности извлечь. Попробуйте найти комбик за такую цену, чтобы звук еще был хорош. Помимо всех преимуществ, которые я перечислил, через эту штуку можно записывать. Так что это приспособление, USB интерфейс, любой, более-менее хороший, станет для вас отличным помощником не только в обучении, но и также в записи ваших первых демок. Короче, он будет свидетелем ваших первых шагов. В доказательство того, что она может записывать и с вполне хорошим качеством, я сыграю уже полюбившуюся многим композицию «Слезы дьявола».